Скажу сразу, вот это вот перемирие не соблюдается абсолютно. Если с нашей стороны мы делаем все возможное, для них это пустой звук абсолютно. Только вечер и начинается. Но они все используют. Но дело в том, что ребята здесь абсолютно привыкли. Кстати, вот и провокациям, и все остальное. Так что мне кажется, что у них шансы нулевые. На данный момент практически никаких. Точно говорю, что в Донбасс мы стоим, потому что ну, тут вот даже по обстрелам по всему видно, что они уже выдыхаются. А с Украиной самое страшное, что очень много придется восстанавливать. Даже не представляю, как с этого вылезти. Все разбито, все. Это такой кусок работы будет. Страшно всем. Это, вот, кстати, очень часто такое бывает. Страшно всем, Но бывает у некоторых перебор один раз трусишь. Отношение совсем другое. Все понимают, вроде бы страшно. Всем страшно. Но вот если кто-то полностью говорит, я не готов, я не могу, ну, дорогой, ты знал, куда ты идешь. Это не мобилизация уже. Ну, в общей сложности, в принципе, еще с первой волны 2014 -го года. Был в пограничниках, вот, воевал с покойным генералом Оматом. Потом перерыв, ну, потом посчитал, нужно вернуться опять. Год я был дома. Чувствую себя немножко лишним как на гражданке. Здесь мое место. Но опять же, не потому, что я люблю воевать. Нет. Просто здесь я нужнее. Очень много ребят осталось. Думаю, надо отдать долги.